Да, она наоборот, оборот набирает, Ну, работает. видишь, нормально все. Да, гидромуза работает, но тарабанит вообще страшно. Бля, Жека, чок, посмотришь. И посмотришь сюда. Ну, я еще тут где-то делал, правда, блядь. Ну, некогда, блядь, заработать. Залезь, глянь. Два предохранителя стоят в бардачке, блядь. Силовые, блядь. И проводка в этом, в самом. Ну да, мало. Смотри, раз. И там маленький бачок предохранителя, видишь, маленький? Да вижу, да. Ну, да. то и все, блядь. Капец. И все работает, да? Блядь, всё работает. И вот под мордой. Да, я все делаю сам. Вон, А два провода. там еще не доделал, просто ну, не доделал физически. Я понял. Так что, блядь. Зачем такая- много делать, да? Да и вот он, видишь, вот выходит сюда, блядь. Пошла трубка резиновая, в ней провода. Пошел на поднятие, блядь, и пошли вот на генератор. Ну и там датчик. Ага. Все. Нихуя больше нет. Что Все сейчас работает. снимем голову, глянем, что там такое творится. А у меня этот моторчик опять, щетка отпала, блин, что Саня напаял. Сейчас опять надо будет посмотреть. Сняли головку, лопнула гильза, треснула гильза. И поршень очень сильно побит. Очень сильно побит поршень. Ну это видно до нас еще было. Он был перегрет. Ну и собственно. Видели, пацаны? Этим делом. Короче, Да, алло. поршень был уже до того, Лопнула гильза и поршень. седло выпало, его ж раздало. Вот, ну, когда Перегрелось побито, сильно, да, видишь, ну, потянуло ну, гильзу. лучше меняем гильзу, меняем поршень. Он и потянуло. Видите? Ну и она и лопнула. Машина сильно вот. грелась. Да, ну такие дела, думаю, вам Её позвонить, трусило. да. Я обрадовался, что надо поддон. А? А я крутил на этом тягу. Внизу, наверное, в яме. Я обрадовался, что поддон снимать на полу. Не будем же мы сейчас Ну, собирать. получается, закопченная была, поэтому. Короче, весело. Поршень. Мега поршень. Ох, нихера себе. Нихера себе. Ну, трещина, да, он трещина Е- потерся. Да какой трещина, это перегрев. Чё ж оборвало? Охренеть. Охренеть. А вкладыш аэродин. R1, ну и вкладыши уже такие хорошенькие. Но это уже совсем другая история, страна. Гильза красавица, конечно, да. Что у тебя гильза? Ну это как его провернуть надо, да, и он, видишь, упрется в шею. Вал? Ага, вал упрется. Чуть крутануть надо. Ну, стой. Вал такой полосатый, слышишь. Еще разок. Ну вот примерно вот так все вылазь. Это грустно или весело? Это печально. Печально, да. Ну все, спасибо тебе. Я вернусь.